привет! Вы на канале Любимое Шоу. Как всегда, ваш любимый канал. И сегодня со мной Хохуша. Привет! Вот, и для нее в магазине я сегодня купила стиральную машинку. И еще кое-что. И сейчас мы покажем с Хохушей, что это. Вот, мы переместились, и вот что здесь. Смотрите. Стиральная машина. И еще вот что я еще купила. Наклеечки всякие. Ну, сначала, наверное, стиральную машину, а потом вот это. Ну, стиральную машину пока. Вот как она выглядит с этой стороны, с этой. Вот так. Сейчас покажем. О, какая огромная. Так, коробку уберем. О, и эту уберем. Смотрите, какая. О, смотрите. Она такая розовая. Ой, еще здесь и батарейка. И внутри уже есть батарейка, походу. И здесь звук исходит. И вот она открывает. Ой, открывается вот так. И внутри вот как. Вот какая-то штука. Можно и правда, походу, там стирать. Вот закрытильно. А это для порошка. Вот сейчас я принесу одежду и покажу. Так, я принесла одежду. Вот, только два нельзя, потому что оно забьется. Надо либо эту. Попробуем с двумя. Сначала эту. Вот, сначала надо открыть. Засунуть. Закрыть. Ой, я неплотно закрыла. О, hello. Вот. Звук и... Смотрите, крутится. И это в обратную походу. Здесь порошочек уже. А чтобы остановить, вот. Текст другой одежды попробуем. Хотя, наверное, ничего не поменяется, но все ходу, чтобы два постирать. Две одежды постирать. Ой, мои пальцы он крутит. Это не я кручу. Это он сам меня крутит палец. Ой, правда. А это я не знаю, что за кнопка. И конец. И вот такие чистые одежды. И вот такая чудесная стиралка. Хохуш, тебе нравится? Да! Моя одежда пахнет вкусно. Ой. Вкусно. И так. А отсюда, походу, звук исходит, я уже говорила. И теперь покажем вот другое. А стиралку мы уже вам показали. Вот. Смотрите, как много я купила. Сначала, наверное, с вот этих начнем, а это другое. Вот, смотрите, какие наклейки. Вот это первое. Вот какая. Вот. Какие красивые наклейки. Вот, клеится. Вот, другие покажем. И это тоже клеится. Вот, голубенькая тоже. Ой. Вот. И вот это желтенькое.
такие желтенькие. И там еще есть серенькие сбоку. Вот розовенькие, только это не сердечки, а кругляшки теперь. Вот кругляшки такие красивые. Тоже. Они все, короче, вот эти наклейки, они красиво переливаются. Вот какие красивые переливашки. Смотрите, как это выглядит с переливашкой. Ой, а где серая? А вот серая. Смотрите, как переливаются. Так, вот с этой штукой. Вот она двухслойная, то есть 2 страницы. Сейчас откроем. О, смотрите, а это что такое? Это раскраска, походу. Попробуем потом раскрасить, наверное. В следующем видео. Если успеем, будем раскрашивать. Вот. Это тоже надо открыть. Вот это освободилось. И это... О, смотрите, какой фон здесь красивый. С кроваткой миленькой. Можно их сюда, походу? Куколок. Сейчас. Ой. Ну ничего. Чуть-чуть порвался. Ничего. Проклею скотчем. Вот такая красивая картинка, смотрите. А сзади раскраска. И вот 2 наклейки такие. И смотрите, здесь куколки. Могу пока вам показать пробные. Например, зелеными волосами девочка. Вот такая. Можно ее одеть в любые одежды. Например, оденем здесь одежду. Ее, например, можем одеть. Как мы ее можем одеть? Ну, например, вот. Ща. Вот так. С этим платьем. И можем мы добавить какой-то аксессуарчик. О, к зеленым волосам зеленый бантик. Вот. Ну или можем отсюда взять... А что мы еще здесь можем взять? В руку, и мы можем дать вот кофеек. Можно отклеивать и заклеивать. Ой, кофеек упал. Вот так. И можно, оказывается, наклейки. Здесь есть украшения для комнаты вот этой. О, какая красивая девочка получилась. И можно ее сюда клеить. Ой, чайок отклеился. Клеить можно и отклеивать, когда захочешь. Только она так скрипит. О, а здесь еще можно что-то взять, например. Еще к чайку тортик. Только у нее рука сзади. Ну все равно вот. Такая куколка получилась. Вот. Красивая куколка. О. И можно так и остальных. Здесь куколок, ну, 5. Я посчитала только что. Так, можно теперь ее убрать одежду и заново можно делать. Вот, одежду можно убрать. Так. И бантик можно убрать, и заново ее одевать можно. И других тоже так же. Вот такие красивые. Они такие интересные. Наверное, в следующем видео будем вот это раскрашивать. Но она такая интересная. О, можно еще, наверное, вот сюда в комнату вот эти блестяшки заклеить. Вот. Так, у нас видео заканчивается. И напоследочек...
И вы были на канале Альбина Шоу, как всегда. И от Хохуши передает всем пока. И Хохуша, давай. Всем пока, вы были на канале Альбина Шоу. Всем пока. И не забывайте ставить лайки и подписываться на видео. Пока!